Доброе утро, дорогие мои все. Я с утречка на завтрак решила жарить яичницу с беконом. Кашка у меня варится рисовая, но пока сварится она, времени еще 6 час утра, надо что-то перекусить. Вот такой у нас сегодня завтрак. Яичница с беконом, огурчики, помидорчики свои и кофе, молоко. Заглянем в нашу кашку рисовую. Ну, она практически готова, не практически, а готова. Кладу маслице, оп, оп, оп. Маслице. И поставлю сейчас на поддержание температуры. И пусть стоит, еще набревает, набухает. Так, отмена ставим и поддержание температуры. Все. Я наконец-то сподобилась, скажем так, испечь пирог. До этого я пекла тыквенный пирожок, я показывала. Сегодня я хочу испечь с бананами. Тут вот у меня изюмчик набухает, горячей водички. Ну, уже остыл. Сейчас буду я уже его промакивать бумажным полотенцем. Бананчики намытые. Сразу же заранее подготовила противишок. Смазала форму сегодня растительным маслом. В тот раз я мазала сливочным. Но я когда как. Когда на меня найдет как. То мажу, когда выпекаю, то растительным, то сливочным. И сегодня, значит, я не мажу кондитерскую бумагу, да, а посыпала манку. Хочу попробовать. Никогда я так не делала, я всегда смазывала или сливочным, или растительным маслом. Сегодня вот сделаю так. Я знаю, что многие так делают. Так, слила изюмчик. Сейчас промокну его бумажным полотенечком. Не хотела, ребята, показывать, потому что тыквенный пирог я пекла, уже показывала. Думаю, я уже говорила даже в предыдущем видео, что буду печь, показывать не буду. Все то же самое, все однотипно будет, да? Вот. Единственное, немножко поимпровизирую. Хочу добавить грецкие орешки и хочу добавить какао для цвета. И сегодня у меня будет не на тыкве, а на бананах. Но подумала, не все же смотрят меня, допустим, только мои подписчики. Заходят и какие-то сторонние зрители. Думаю, сниму для сторонних зрителей. Может быть, кто-то зайдет. Кто-то не смотрит постоянно все мои видосы, да? Да и мои-то подписчики, я знаю, что не все видео смотрят. Для приготовления, значит, пирога понадобится 150 граммов сахара, 180 граммов муки, ложка столовая сметаны, чайная ложка разрыхлителя, чайная ложка ванильного сахара, любите по ванили, положите больше, я уже говорила, 2 яйца. Вот я взяла грецкие орехи, изюм, я в прошлый раз клала изюм, да. Чуть-чуть, значит, соли на кончике ложки для баланса вкуса. Какао добавлю. Ну и вот бананы, значит. Бананы почищу и перебью попозже, чтобы они не потемнели у меня. Сейчас займусь приготовлением предподготовки, скажем так. Так, да, и сразу же, значит, первым делом добавлю в муку разрыхлитель теста. И, значит, муки 180 граммов я отмерила просеянной, да. Так как я буду добавлять какао, значит, я 2 ложки муки убрала и 2 ложки какао добавлю сюда, в муку. Вот так вот. Я тут не меряю ложечками, я уже говорила, показывала. Вот сыпнула и все на глазок. Примерно где-то чайную ложку. И добавлю 2 ложечки какао. Посмотрим, не знаю, я экспериментирую. Так, ложечку. И вторую. Все, и перемешаю. Я думаю, что не только цвет будет покрасивее, но и вкус немножко будет. Какао все равно какой-никакой придавать. Так, берем 2 яйца.
Добавляю ванильный сахар сюда. Сколько тоже желаете сами. Ну, я, наверное, высыплю весь. У меня здесь не полная пачка, потому что я уже использовала. Так. Так. И для баланса соли на кончике. Даже много. Вот так достаточно. И немножечко сейчас я забью. Не сильно. И сейчас вот сюда буду вводить 150 граммов сахарного песку порциями и взбивать. Взбивать буду до белой пены, до однородной массы. Понемножку буду всыпать и взбивать. Так, взбила. Теперь я подготовлю орешки, измельчу. Грецкие. Не очень мелко, чтобы так. Ну вот как-то так. Теперь я измельчу бананы. Ну вот так вот. Теперь добавляю ложку сметаны. И сразу же сюда буду выкладывать бананы. Так, перемешиваю. И буду вводить муку 2 порциями. Я думаю, что, наверное, зря я убрала 2 ложки муки, но я добавлю. Я их в том видео показывала, что если у вас получается тесто жидковато, добавьте муки. Потому что банан, он все-таки тоже придал определенную влажность тесту. Тесто должно быть как густая сметана. Видите, какой красивый получается цвет. Не знаю, передает камера или нет. Да, не передает, конечно. Получается, там как бледный, а тут такой прямо вот коричневый, светло-коричневый. Очень красивый цвет шоколада получается за счет какао. Значит так, добавляю сюда грецкие орешки. Так. И добавляю изюм. Так, не знаю, муки стоит добавлять мне или нет. Сейчас я посмотрю. Нет, думаю, я не буду добавлять муки. Я думаю, достаточно. И выкладываю нашу массу в форму. Да, тесто немножечко подтекло. Надо все-таки было мучки, наверное, добавить, чтобы было немножко погуще. Видите? Но это ничего страшного. И ставлю, значит, в духовку. Она у меня уже разогревается. На 180 градусов духовочка разогрета у меня. Ставлю в духовку на 40-50 минут. В зависимости от того, как печет ваша духовка. Так, завожу таймер. И ждем.
возилась с пирогом. Кашка, малашка моя, стояла на подогреве. Сейчас перемешаю. И можно выключать, потому что уже стоит час 15. Чисто на поддержание температуры. Сейчас перемешаю, и все готово. Ребят, не удержалась. Села поесть свежей кашки. Она вот когда стоит на поддержании температуры, она как в духовке напревает. Я уже попробовала, она прям жевать не надо. Прям глотай и все. Да чё вкусная. Обалденно. Бомбезная каша. Палыч умрет от восторга. Спит, он ночью плохо спал. Сейчас прилег, встанет и будет опять мурчать. Мурчать будет сидеть. Люблю много масла. Люблю вот так, чтобы маслица таяла. И чтобы я вот так вот его подцепляла. Кашку вместе с маслицем. Вот так вот. Вкуснятина. Палыч выспался. Мурчит, слов не надо. Хороша кашка, да? Всегда вкусная рисовая кашка. Она разопрела, как в печке. Русской. Час 15 она стояла у меня только на поддержании температуры. Она прям глотает, и все прям настолько это разварилась шикарная кашка. Настоящая кашка. Чего молоко-то не пьешь? Ешь на здоровье. Палыч. Спасибо. Кукурузник летит. Самолет. Летит, колеса стерлись. Вы не ждали нас, а мы приперлись. Вот такой получился пирог. Я бы скорее даже назвала его не пирогом, а тортом. Цвет вот такой красивый от какао. Ну и сейчас, раз я назвала его тортом, назвался «Груздем, полезай в кузов», я сделаю для него крем. Забью крем. Добавлю масло. Комнатной температуры надо, чтобы было оно не мороженое. Так вот. И полбанки сгущенки. И взобью погружным миксером. Крем готов. Крем ненадолго положила в морозилку. И сейчас тортик вдоль разрежу, чтобы внутри намазать кремом. Сейчас спичками я помечу вот так вот, чтобы мне потом соединить правильно коржи. Так вот. С одной стороны достаточно. И буду резать. Давно я не пекла тортов. Раньше я очень часто пекла Прагу, зебру. Сейчас вот давно что-то я... А потому что, ребята, все есть в магазинах. Неохота пичкаться. В магазине, конечно, получится дороже, да? Но здесь пичкаться неохота. Надо купить все ингредиенты. И вот пичкаться, возиться, да? Так.
Можно все купить в магазине. Вот так вот прекрасненько я разрезала. Орешки, изюмчик. Сейчас обе половиночки я намажу кремом. И соединю спичечку напротив спичечки. Берем нижнюю часть торта. Ух ты, замерз хорошо. Примерно на две части нам разделить надо. Не знаю, может быть и сверху мне еще помазать. Раньше-то сверху весь торт обмажешь. Шоколад натрешь. Украсишь шоколадом. Всяко выложишь там еще на шоколаде. У меня, помню, еще были шприцы такие пластмассовые с насадками разные. Кренделей каких-нибудь навыписываешь на торте. Давно я не делала торта с масляным кремом. Ой, вообще, ребята, это 100 лет назад. Что, пошли в магазин, купили любой, какой хочешь, теперь есть. На любой вкус. Наверх осталось. Так, и будем соединять. Где у меня спичечка напротив спичечки. Аккуратненько надо взять двумя руками и вот так вот. Друг напротив дружки. Чтобы он встал. Как было, как надо. Можно убрать спичечки. Ну вот, как-то так. Намазала тортик я. Сейчас посыплю шоколадом. Ну, вот такой получился тортик. Сейчас я его в холодильник, чтобы он немножечко подостыл крем. И можно пить чай. Ну что, разрежем тортик, посмотрим, что он из себя представляет. Вот такой тортик. Сейчас порежу. Вот такой. Орешки, изюмчик. Немножечко неровно у меня разрезан. Можно было вот так бы здесь сделать разрезик. Но уж как получилось, так получилось. Довольно симпатичный. Надеюсь, что вкусный. Сейчас будем пробовать. Ну что, Палыч? Тортик вкусный очень. Чувствует бананчик? Угу. Сейчас попробую. Вкусно очень. Сейчас ножом попробую. Высокий. Не хочет. Вот так. Не хочет.
Вилкой ломаться. Угу. Ребята, это бомба. Пахнет бананом. Орешки. Орехи-то ты почувствовал, Палыч? Да. Орешки, изюмчик, крем обалденный. Орехи вкуснятина, конечно. Обалдеть. Вот это вкуснятина. И так просто и легко из простых обычных ингредиентов. Ой. Очень вкусно. Своеобразный такой вкус. Обалденно. Пошла пить кофе, короче, ребят.